О чем говорит цвет меда? Почему один мед светлый, а другой почти черный? И что значит, если цвет меняется? Оттенок меда зависит от растений, с которых пчелы собирали нектар. Например, липовый мед светлый, а гречишный темный. На цвет влияют сезон и место сбора. Весенний мед светлее, осенний насыщеннее. Со временем мед может темнеть из-за окисления, а при кристаллизации становиться светлее. Все эти факторы создают уникальное разнообразие вкусов и свойств меда.